Тепло камина. Тепло камина в нашем доме. Необычайное тепло. Громады туч на небосклоне. Снаружи сыро и темно. И так особенно приятно с малиной чай и сухари. Дом выглядит всегда опрятно. Здесь тихо и тепло внутри. За чашкой чая не скучаю. Ненастный быстрый день летит. Я книгу от души читаю, а рядом хомячок шуршит. Моя фарфоровая кружка с устойчивым прозрачным дном. На ней написано «Надюшка», вся в обрамлении золотом. Древесный запах с бергамотом, осенне-зимний аромат. Сегодня гостем будет кто-то, и этот кто-то будет рад.